Люди добрые, смотрите, Bird of Light Ukraine, Diamond Bed Energy и The World Tour Fund FNG это американские наши благодейные организации. Я и снимаю для Жанны и Азика. Я представляю ВПО Украины. Сам тоже переселение 2014 -го года. Место Луганск. Славное место Луганск. Смотрите, изюм очень люблю и любил всегда, когда ездил в Киев через Харьков. Вы знаете, где мы всегда луганчане останавливаем. На жаль, 7 ветров уже нема. Да. Э, э, вся эта помощь, э, 10 тысяч вот таких вот коробочек потужных, видите, тут на каждое написано, и вы можете проверить, 18 наименований продуктов, харчевания. Там и тушенка, и олия. Это э, как раз пожелание было американцев купить все необходимое. И скомплектовать принципиально из украинских наших товаров, продуктов и на даты прифронтовым областям, при фронтовым Харьковская область, Херсонская, Запорожская, Донецкая и, якую я забыл, Сумская. Практически, ну не практически, мы везде уже были. Харькову э, больше всего достается вот, около 3000 таких продуктовых наборов. Харьков, Харьковская область.